Это происшествие случилось в начале августа на дорогах прифронтового Святогорска. На встречу автомобилю Шкода вылетел внедорожник. Машина вылетела навстречу да. на большой скорости. Ну, как бы сделала обое столкновение. Это близкие тех, кто находился в тот момент в салоне Шкоды. Они уже должны были сообщить о том, что они или доехали, или едут, а связи нету с ними. И мы начали вызванивать, вызванивать и получается, в один момент просто берет человек, говорит, я... Трубку взял, да, врач скорой помощи. Говорит, что и он? Сказал, что они разбились. Они... А они Мой говорят? ребенок, наш ребенок и свекровь со свекром. За рулем внедорожника находился участковый милиционер города Славянска. Сын бывшего начальника горловской милиции Павла Панасюка. Семья правоохранителей долгое время пыталась спустить на тормозах резонансное дело, но внимание местных СМИ вынудило силовиков упрятать поносука младшего за решетку на 60 суток на время проведения служебной проверки. Он находится сейчас, я так понимаю, в СИЗО. 60 суток. Ну, у него арест на 60 суток, да, по решению. 60. Да, здесь. В Артемовске. Артёмовск. На данный момент еще двое пассажиров Шкоды, мужчина и его десятилетний внук, ушли из жизни. Женщина в крайне тяжелом состоянии. В свою очередь близкие виновника ДТП предпринимают шаги по развалу дела и освобождению участкового поносюка младшего от ареста. Да еще Дима был жив. Что-то там пытались как-то. Ну какой-то такой существенной помощи, которая бы могла вообще как-то быть ощутимой, ее не было. То есть это были версии о том, что угнали машину, о том, что спасала жизнь велосипедисту. Ну, то есть просто... Потом была версия о том, что машину занесло якобы. Но... Хотя свидетели есть, которые... Вот следователь прокуратуры сказал, что есть свидетель о том, что он был пьяный. В украинском правосудии всегда можно было за определенную сумму отмазать кого угодно от какого угодно преступления. Нам стало известно, что бывший начальник горловской милиции и отец участкового, совершившего лобовое столкновение, начинает сбор большой суммы денег. Мы решили узнать, для каких нужд Павел Петрович копит деньги и откуда планирует взять необходимую сумму. Ответы на эти вопросы мы нашли на сайте продаж автомобилей, где некая Юлия продавала машину, как две капли воды, похожую на авто Павла Панасюка. Алло, Юлия, здравствуйте. А, это не Юля. А, я понял. Я по поводу Тойоты звоню по объявлению. Секвоя, вишневая. Что там она продается у вас? Следующий разговор стал причиной нашего визита к бывшему милиционеру. Но пока можете послушать список дорогих вещей, которые горловский милиционер планирует спустить с молотка. А у вас там это, это одна машина, которая продается? То у меня друг тоже там не против, обновиться немного. У меня сотка еще. Крузер, да? Крузер, сотка. ПДР, спорт. ПДР, 75, 75 пробега. А почему пробег больше, он в плену? -то. Сын в плену? О, да. ой ой Поэтому он прошел, и он там в плену. куда Получив интересный рассказ о собственности бывшего начальника милиции провинциальной Горловки, секретные материалы, как потенциальные покупатели, отправляются на встречу с Панасюком старшим. Мы хотим понять, для каких целей он распродает имущество и чем еще располагает бывший милиционер районного центра в Донецкой области. В наши планы входила инспекция движимого и недвижимого имущества отца виновника ДТП. Но жизнь внесла свои коррективы в работу журналистов. В поворота в Славяногорск, где мы договорились встретиться с Панасюком старшим, наш автомобиль заглох, и мы остановились на трассе. На помощь пришел тот самый бывший главный милиционер Горловки Павел Петрович Панасюк. Тогда мы сделаем сейчас таким вот образом. Сейчас здесь дворы на задней передаче. Сейчас Эй, ну, тянет -то нормально, толково водит начальник. Нет, достойно уважения. Снимаю шляпу. Едем на буксире у бывшего начальника горловской милиции. Так случилось, что несчастный случай открыл нам путь в его гараж. Посмотрим, что там. Мы оставили нашего водителя наедине с механиком порекомендованным Павлом Петровичем. Это так, донь, моя доня, так и яру было. Так Слово мужа шанувала, чужого любила. Так. А сами отправились на его скромные джили смотреть нескромное содержимое его гаража. По дороге общаемся на разные интересные темы. Вот Куда это... они взялись, вообще не понимаю. Безлер эти, ну, вышли, что, по... Безлер, это какой не русский, блин. Он, не, он никакой он не русский. Служил он, да, служил в свое время. Я его трижды сажал в тюрьму. Я в последний раз не смог его посадить, потому что, блин, наша сегодня наша прокуратура, блин, какая, Выпустили его под залог. Он работал, у нас был КП Простор. Вот. Мы, мы доказали полтора миллиона денег с людей э, на могилах, на всей этой канители. Он просто был за в кладбище. Бандит в прямом смысле слова. Я его... У него три судимости до этого. В конце короткого пути мы приблизились к святая святых, гаражу и сокровищнице бывшего горловского силовика. Ну, она Это машина точек. Вот. куда выгоняли. Я просто уже... Ну, если... Для меня ну, пош... пойдет вот так. Это же гняли, мы просто ее она цепанула бампером, а. но ну, гнали ее, как могли, ну, чтобы только уйти. Оу, oh, вау. Wow. Отличная у тебя тачка, братан. 5,7. 6 литров чистой японской мощи. Этот автомобиль даже в поддержанном состоянии стоит неплохих денег. Однако об истории этой машины мы позволим рассказать самому Павлу Петровичу. Машина А вы с нуля, да, брали? Да, с магазина мы брали. Ну как, мы ее брали на маму. Мама у нас за вот. На маму брали, а потом, вот когда вот это все это переоформляли, вот эту мышь ее вымали оттуда. Я просто побоялся, почему все машины перерегистрировали, чтобы не было никаких недоразумений, потому что хир, нет, остались там документы, там же остались, у них все осталось. Сейчас возьмут, сделают ее, куплю продажу на нее, на что-нибудь такое. И потом докажут, что смысле Затем еще раз освежим в памяти все экспонаты автопарка горловского милиционера. У нас еще поджерик. Mm -hmm. ну, этот самый, она ну, этот самый, с зятем ездит на поджерике. Мы mm -hmm. уехали ну, туда. но ну, моя сутка? Эти откровения плохо вяжутся с тем, как отнеслись поносюки к семье, которая потеряла близких в этой катастрофе. Жена Павла, который был за рулем, Юля, она принесла 3000 гривен, сказала, что они два с половиной года собирали эти деньги на поездку в Египет. С большим трудом удалось их снять с карточки и что его надо выпустить. Он будет дома с ребенком. Она заведет хозяйство какое-то, и они тогда смогут нам чем-то помочь. Ну, то есть эта это сумма даже не перекрывала ежедневных расходов. Одного, Одного дня. Одного дня. Тем временем бывший начальник продолжает сокрушаться об убытках, которые понес в результате русской весны на территории его бывшей вотчины. Нет, там два дома, две квартиры два дома разграблены, и нахи, и не нафиг кому не нужно, Там заселили, пусть вынесли все из дома. А квартиры, две квартиры вс э вселились меня, моя горло квартира, шикарная квартира мне выдавалась. Сделал капитальный ремонт, там ремонт такой, встроенная мебель. Вселились с собаками, сука, живут. А, Это автомобили, которые участвовали в фатальном ДТП. Двое из пассажиров «Шкоды» скончались. Суд над Панасюком-младшим перенесли. Виновник ДТП до сих пор числится сотрудником милиции и продолжает получать зарплату, сидя в СИЗО. В данный момент по официальным источникам он еще числится как, как это действующим милиционером. При этом получает зарплату и вот уже, считай, пошла третья неделя, а никто ничего не делает. Идет какое-то служебное расследование. А какое может быть служебное расследование, если факты на лицо? Человек сделал, совершил убийство, скажем так. Ну, не скажем так, оно двойное, причем уже убийство. И он еще в рядах милиции, получая при этом зарплату. В то же время матерый знаток системы Панасюк старший продолжает активно спускать с молотка свое имущество, заявляя, что его сын якобы в ДНР и требуется выкуп. Эти факты наводят на мысль, что Панасюку старшему уже даже назвали цену свободы сына. Интересно было бы узнать сумму. Секретные материалы продолжат следить за этим скандальным делом.